20 человек мы вызвали на эти сборы, к сожалению, работают у нас 18-19 вот сегодня на вечерний, потому что Шаламов пока не проходит обследование. Вот завтра он едет уже с результатами МРТ в Киев, и там уже будет вердикт, сможет ли он нам помочь в подготовительном этапе вообще на чемпионате Европы. И у Ильи Антоненко есть большие проблемы со здоровьем. Вот так вот. То есть 18-19 человек у нас работает. Задача каждого этапа у нас получается вот полтора месяца подготовки к чемпионату Европы. И эти полтора месяца разбиты такими микроциклами 8-9 дней и плюс турнир. Вот. Задача каждого этапа освоить определенную часть материала, который мы хотим уже да, иметь на чемпионат Европы, чтобы все игроки полностью его освоили. Мы разбили каждый из этапов, вот всю эту информацию разбили на части на каждый из этапов. вот Задача сейчас э, игроков освоить 2-3 комбинации, освоить один из вариантов защиты и уже непосредственно на первом же турнире это все дело показать. То есть немного информации, но должны идеально все освоить задача Не закладываем так, чтобы прям вот э, целенаправленно, чтобы у нас был сбор на, на то, чтобы заложить базу какую-то. Мы каждому игроку в течение месяца у них были э, до, до первого сбора у них были разосланы индивидуальные планы подготовки, по физической. Э, тренер по подготовке был со всеми с ними постоянно в контакте. Кто-то к этому отнесся серьезно, кто-то не очень, и первые тренировки это уже показали. Вот. Это проблема каждого из игроков. Все понимали, куда едут, все понимали, какая конкуренция. Кто будет не готов, тот будет отцепляться от сборной. И поскольку к турнирам там всего по 8-9 дней, мы хотим на турнирах уже видеть видеть, да, какой-то рисунок игры, поэтому загонять их в какую-то яму не собираемся. То есть решили, что в этот раз подготовить команду, скажем так, Euh, больше акцент сделать на свежесть. Да, молодежка, да, соответственно, подписки уже сделаем баскетболисты, Всех ее удалось привлечь, визуально по мне это было. Все игроки у Кирилла Подковырова там какие-то не проблема, обязательно ему нужно быть в Испании для того, чтобы там решить какие-то вопросы по своей учебе. Будем сейчас с ним на связи, посмотрим, как, он, как быстро он освободится. Если получится, скажем так, в несколько дней это решить, то возможно подключим. В принципе, все игроки, ни одного отказника нет, все игроки, на кого мы рассчитывали, все, все здесь. И на это жаловаться надо. И вопрос по поводу обоймы. Мало времени, да, наверняка, для того, чтобы понять, 18-12, это Да, ну понимаете, в принципе-то мы всех игроков знаем. Я работаю с этой сборной, начиная с Кадетской, если говорить про сборную. А вообще с этим возрастом уже последние 10 лет всех игроков знаю. Работал здесь абсолютно со всеми игроками, за исключением троих. Вот три человека, с которыми я нигде не пересекался как тренер-игрок. Женства, возне, как соперники, мы, мы, в принципе видели всех, не работал никогда с Шибелем, с Мусиенко и Кондраков Кожемяк, четыре человека. Конечно, сейчас нам, нужно 4-5 дней, чтобы посмотреть. У нас тут, конечно, есть уже да, наброски там, да, там какая-то костяк команды, мы уже понимаем, кто будет. Да, есть лидеры, которые зарекомендовали себя на протяжении всех-всех лет формирования этой сборной, но э, это только костяк команды, грубо говоря, там 5-7 человек. Остальные 5-6 мест – это абсолютно свободные места, которые могут занять любые, любые из этих парней. И, э, мы, я думаю, что мы до первого сбора продержим здесь э, вот эту вот компанию 20 человек до конца первого сбора. И уже на второй сбор здесь будет не больше 15, может быть, 16 человек. А у вас э, очень хороший такой график, и сильный график с твоим партнером. Ваше мнение, как, как подбирали их, насколько Ваш довольны? больше общем-то, там, что-нибудь там, серьезная банда, ну и так далее. Ну, игры не подбирали. К сожалению, Украина не имеет того статуса, чтобы выбирать турниры. Да? Там, то есть, куда нас приглашали, в принципе... Мы, мы везде согласились. Там уже потом отбросили какие-то приглашения. Там, Эстония была, э, ну, такие уже, как, когда у нас было сформировано все. Вот. В принципе, три турнира я считаю соперники более чем достойные. И, э, ну, я даже не помню, чтобы сборная имела вот такую возможность провести перед чемпионатом Европы. Сейчас еще вот договариваемся с белорусами. Возможно, что они приедут к нам сюда, и мы отыграем здесь две товарищеские игры с ними. То есть, возможно, что у нас перед чемпионатом Европы будет 11 игр. Я думаю, что вот уже тут на игровую практику жаловаться э, не стоит, потому что когда в, прошлом году, в позапрошлом году мы готовились к, Европу, к Европе в Болгарии, то мы имели всего лишь два-две товарищеских Игры в Грузии и больше ничего То есть мы тренировались, тренировались, тренировались Играли здесь с ветеран баскетом Командой, спасибо им, они нам помогли Стать серебряными призерами Чемпионата Европы вот, В этом году мы имеем 11 9 точно, возможно 11 тигр, С очень достойными соперниками Там и сборная Беларуси Этот возраст очень хороший Я думаю, если они приедут сюда, то это будет полезная игра для нас Ну и вопрос По поводу задач Какие задачи можно ставить этими ребятами и вот на старте этого сбора, как вы видите чемпионат? Э -э ну, задача только одна может быть у сборной, и их не может быть иначе, как побеждать в каждом матче. То есть независимо, это будет первый матч э в групповом этапе, или это будет финальный матч, или Любой матч мы будем играть только на победу. И других вариантов быть не должно, потому что это сборная Украины, и все, все понимают, что каждый игрок выходит защищать не просто честь там команды, да, честь целой страны. И я вот, знаете, что что за первые два дня удалось, и, и к моей радости увидеть это то, что... Все парни приехали очень-очень сконцентрированные, очень заряженные, очень мотивированные. Это действительно сильно радует и вселяет активность. По поводу условий работы, а насколько все действительно соответствует тому, что ожидали, и площадки, и организационные проекты создано в принципе все, что мы хотели, да, то есть нам не, не отказали э, ни в чем. Благодарность огромная и Михаилу и Юрьевичу Бродскому и Федерации баскетбола Украины в целом, да, э, потому что действительно вот все, что мы попросили, нам нам не отказали ни в чем. Даже тот же турнир в Тревизо, э, это был уже турнир. То есть нам обещали изначально два турнира, и потом появился вариант. Э, попасть в Тревизо и это то есть как бы уже сверх бюджета сверх, сверх планово, плановые затраты и нам даже в этом не отказали поэтому все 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 просто супер